Здравствуйте, дорогие друзья и подписчики канала. В этом видео я вам расскажу о двух аудиоплагинах, с помощью которых можно создать эффект голоса, который слышен из телефонной трубки. Я подготовил видеофрагмент с аудиодорожкой. Вот так выглядит оригинальный звук аудиодорожки. Смещаем строку в то место на экране. И добавлю спецэффект для аудиодорожки. Называется он параметрический эквалайзер. И теперь из всех пресетов я выбираю пресет, который называется эффект телефонной линии. Вот таким образом теперь будет звучать голос. И она будет пробегать. Как правило, чаще всего это нижняя часть экрана. Голос лишь немного искажен, и сейчас я вам покажу второй плагин, с помощью которого можно еще больше исказить голос. Этот я удаляю и добавляю новый спецэффект, который называется резонансный фильтр. И здесь выбираю пресет под названием подростковое ночное радио. Вот таким образом будет у нас звучать искаженный голос. Эта бегущая строка смотрелась более гармонично и выделялась. И для сравнения оригинал. Видео. Вот здесь вы сейчас видите ссылочку на урок, в котором я делаю обзор разных видов плашек, где их можно скачать. Рекомендую вам поработать с каждым из этих двух плагинов, которые я вам показал, и выбрать для себя наиболее подходящий для монтажа. Также советую вам посмотреть мой урок о том, как убирать лишний шум с аудиодорожки. Ссылочку на этот урок вы сейчас видите вот здесь на экране. И будет для вас очень полезным посмотреть еще один мой урок о том, где можно брать различные звуки и аудиоэффекты для монтажа ваших видео. Ссылочку на этот урок вы тоже сейчас видите на экране монитора. Если вам было полезно это видео, пишите комментарии, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем пока!